сколько время он бьет? Не знаю во сколько, сейчас без 10:05. А что он бьет без 10:05? Он начал, по-моему, без 15. Ну-ка, давай-ка. Привет. Привет. Вон там что, может там какая-то? Или идем сюда, ладно. Да, привет, друзья. Миллионы велосипедов. Вы смотрите канал «Путешествую вместе с Жанной». Дверь такая прикольная. За это нельзя. Эйнбаhnstraße. Эйнбаhnstraße. Туда. Вот это маленькая. А, вот оно что бьет. Эйнбаhnstraße. Каплычка. Да, такая себе каплычка. Смотри, как красиво здесь, а? Вообще обалдеть. Так бы жить в Европе. Машина. Эйнбаhnstraße. А ты сам-то идешь по дороге. Ух ты. Куда это мы вышли? Такая вот. Красотень такая. Там еще какая-то сзади. О, для детей. Смотри. Помнишь, Ванька катался на таком? Ага, это жасмин этот.